при жарке, при экстремально высоких температурах и жарке, тут обгорелость, да, вот это все, выделяется большое количество канцерогенов, то есть вещества, которые стимулируют возникновение рака в нашем организме. То есть они стимулируют мутацию клеток. Зачем это нужно? Они вызывают мутацию клеток. Поэтому либо печеное, либо вареное, либо пареное. Вот, пожалуйста, да, на пару. Приготовьте мясо на пару. Обалдеть, какое вкусное. Зачем вообще жареное что-либо есть? Сильное заявление.